Книга – продукт духовного життя людини, яку б форму і зовнішній вигляд вона не приймала. Але книга завжди була, є і буде матеріалізованою думкою і словом людини. Разом з безперервністю життєвої течії змінюється і зовнішнє оформлення книги, але суть її залишається незмінною. Об'єднати об разом постійних читачів та людей, які тільки починають цікавитися якісною літературою в мистецькому відділі бібліотеки імені Дмитра Чижевського розпочали цикл зустрічей читач, книголюб, бібліофіл. Сьогодні читання така проблема є. Сьогодні проблема читання серед молоді, є проблема читання серед людей середнього віку, тому що багато людей в інтернет і не повертаються. Цикл зустрічей читач, книголюб, бібліофіл. Ми збираємо людей, підбираємо людей, точніше, які дійсно люблять книгу, які можуть розповісти про свої особисті бібліотеки, про своє читання, про своє захоплення. Ми завітали в гості на другу таку зустріч. Героєм дня цього разу став хоровий диригент, заслужений діяч мистецтв України Юрій Любович. Книга для нього одне з джерел натхнення, та головний помічник у роботі з творчим колективом. Професія моя, я дирижер. Вот и поэтому профессия определяет все остальное, потому что дирижер ⁇ это такая какой-то конгломерат сгусток каких-то мыслей, фантазий, чего только угодно. И просто для того, чтобы уметь даже ну, каким-то образом общаться со своим коллективом с которыми я общаюсь уже на протяжении 35 лет и мало того еще каким-то образом удерживать этот коллектив на плаву не только в том смысле, что я где-то с властями воюю за сохранение этого коллектива, а в том смысле, что ко мне должны идти люди и им должно быть в какой-то степени интересно. И вот, собственно говоря, это заставляет особо углубляться в какую-то литературу, причем абсолютно разную. Своє захоплення літературою Юрій Любович пов'язує з дитинством. Пригадує, спочатку книг у родині було небагато. Читати я почав, я навіть не помню, я не можу сказати. Ну, якісь там детство тіми або щось таке. Або чому читав, Я не знаю, почему я їх читав. Не знаю, читала і мені мама или хтось читав. Но вже було інтересно, що от дід мой, по двоюродный дед, по, по родной бабушке э, брат. Э, работал в Москве и называлось, оно о, международная книга, если вы знаете, иногда было это. Он работал в Корее, он работал в Польше, в Болгарии, э, в Китае, ну то есть представлял книги. Но меня больше от него интересовало то, когда он приезжал, что он приезжал и привозил китайский чай. Который мне нравился мені подобається в таких железных коробках. І привозил такі записні книжечки, на яких красиві. В то время це була редкость, можете себе представить 47-й 50-ті. записные книжечки, на яких тіснення було написано, міжнародне книга. Першими творами, які формували світогляд майбутнього диригента, були роботи Тургенєва, Пушкіна, Льва Толстого та Тараса Шевченка, особливо близькими для юного читача. образы бунтарев. Мне нравились вещи такие, наподобные как, например, Печорин относился к женскому полу. И когда я читал «Герой нашего времени», то я не, не помню, это даже запоминалось в какой-то степени, потому что я до сих пор помню, когда устами Печорина сказано «А ведь есть прелесть в обладании молодой, едва распустившейся души. Она, как цветок, аромат, первый аромат которого устремляется навстречу солнцу. Его надо в такой момент сорвать и бросить на дороге. А вот кто-нибудь поднимет. Ну что вы. Это, так сказать, внушало какие-то такие перспективы жесткие. Более позднее увлечения, хотя и довольно равнее по сравнению с моим теперешним возрастом, это, конечно, Гарсия Лорка, который остался, был и остался. Каких-то поэтов я просто в своем сознании перерастал, а какие-то оставались теми же определенными вехами моей жизни, и Гарсия Лорка вошел в мою жизнь, ну, наверное, так же, как и Сергей Есенин на всю жизнь. Поэтому восхищение перед тем, как мог человек описать состояние, состояние «я сонных грудей коснулся, последний проулок минул, и ярко не зажглись кистями ночных» жасминов. Ее жасминное тело светилось жемчугом теплым, нежное, нежнее лунного света, когда скользит он по стеклам, а бедра ее метались, как пойманные форели, то лунным холодом стыли, то ярким огнем И самой лучшей дорогой до самой утренней птицы меня этой ночью мчала атласная кобылица. Домашня бібліотека диригента чисельна та різноманітна, але незважаючи на це, Юрій Любович знаходиться і досі у пошуку, тож до бібліотеки Чижевську навідується часто. Він приходить до бібліотеки, бере книжки. У нього, до речі, повний формуляр книжок. Дуже важко їх повертати. Бо навіть іноді боремося з ним, як з должником. Те, що він читає, це безумовно. Він приходить сюди. За інформацію він приходить поділитися, що він прочитав. Я не знаю, де можна ще в місті поділитися з цим. Юрій Любович розповів, що читає абсолютно різну літературу. Єдиний жанр, який його цікавить найменше це роман. читаешь буквально все все подряд и понемногу. Я, если, например, у меня никакой нету системы, у меня, наверное, не бывает ее даже в моей работе с хором, а тем более в чтении книг. Абсолютно а системное чтение. Это все что угодно и все подряд. Например, когда я думаю о том, как там -то мне разрешить музыкальные проблем, проблемы в хоре, каким образом. Пропіватілі інші фрази, який звук я хочу добитися, В этом абсолютно теж допомагає поезія. Книга постійний супутник диригента, не лише у вільний від роботи час, а й на репетиціях хору. Читаючи той чи інший твір, Юрій Любович намагається наблизити свій колектив до глибокого розуміння музичного матеріалу. Артюр Рембо. Власне, Рембо. називається. А черный, белый Е, И красный, У зеленый, О голубой. Цвета причудливой загадки. А черный полог мух, Которым в полдень сладкие миазмы трупные И воздух воспаленный. Заливой млечной мглы Е белые палатки, ды, белые цари, сад небом окропленный, И пламень пурпура, вкус яростно соленый, Вкус крови на губах, как после жаркой схватки. У трепетная гладь, божественное море, Покой бескрайних нив, покой в усталом взоре, Алхимика, чей лоб морщины бороздят. О, резкий горний рор, горн, сигнал миров нетленных, молчание ангелов, безмолвие вселенной, о лучезарнейшей омеге вечный взгляд. И, собственно говоря, приходится эту поэзию читать и на хоре, для того, чтобы они ощутили, ну, не, не в конечном счете, не, не буквально, так сказать, эти цвета, этих звуков, но чтобы каждое произведение, которое нам приходится петь, каждый слог ощущался, потому что приходится петь фактически те семь нот, на которых построена вся музыка, а, а говорить о разных вещах. И в одном месте, о, мне надо, чтобы просто звучало грустно. Но вот как это объяснить? Для этого пытаешься объяснить каким-то абсолютно приемом, чтобы, что это не, не о такое произнесенное мимоходом. А ведь в большинстве своем случаев э, хоровые дирижеры, не имеющие, ну, наверное, так я думаю, не имеющие особого опыта, они, собственно, и, и вредят некоторым вещам, потому что они поют голые ноты. Он явно нервничал, когда я сообщил, что оркестр на готове и ждет. Когда уже мы покидали комнату, он торопливо взял с письменного стола маленькое распятие, прикрепленное к серебряной цепочке, и набор крошечных картинок, вставленных в металлические рамки, образующие как бы сегменты браслетов. Эти вещички он сначала поднес к губам, потом сунул в карман брюк. Молча шли мы вдоль длинного извилистого коридора, ведущего из артистической комнаты Тосканини в студии 8H, концертный зал NBC. Когда мы добрались до вестибюля студии, то услышали, как артисты оркестра выстраивают, настраивают инструменты, разыгрываются, пробуя пальцы и легкие создавая обычный атональный контрапункт отрывков бесчисленного множества симфонических и инструментальных сочинений. Вдруг наступила тишина. Именно та тишина, которая также оглушает, как самый громкий шум. Ни единого дыхания, ни скрипа, ни какого-либо движения не доносилось из студии 8H. Я присел, извините, приоткрыл Вращающийся двери и сказал, «Все готово, маэстро». Он был совсем бледен, как новичок перед дебютом. Сеньора Тосканини подошла к нему и поцеловала в лоб. У самой двери он внезапно остановился и сложил руки для короткой молитвы. Я вышел на эстраду и объявил голосом, и э, объявил голосом как-то странно, прозвучавшим для меня самого «Господа, маэстро Тосканини». Все вскочили, струнники застучали смычками по пультам. Маэстро слегка поклонился, прервал приветствие, приветствие жестом, призывающим музыкантов занять свои места. Отрывисто постучал палочкой, а ближайший пульт произнес хрипло «Брамс». И роковые звучания вступительных тактов первой симфонии «Брамса» прорезали в воздух. Первую часть он сыграл без остановок, закончил он заметил. Но не так уже плохо. Потом решительно и как-то певуче сказал, Декапа энергично опустил правую руку, подкрепил движение хриплым. Ух! И репетиция пошла полным ходом. То есть вот когда такую вещь прочитываешь людям, студентам, э, они абсолютно уже по-другому воспринимают сам репетиционный даже процесс свой подход к музыке абсолютно, потому что это в какой-то степени расширяет их не, ну не то что познание, а какой-то видео в мир. Они уже начинают фантазировать на эту тему. На зустріч с читачами библиотеки Юрий Любович принес несколько книг из властной библиотеки. Серед них Семюэль Бекет, Жозе Сарамагу, Ричард Флорида, Евген Маланюк та Петер Вайль. Вот эту книжечку недавно, вы знаете, что вот этот Петр Вайль недавно умер. Да, совсем умер. Да. Вот, поэтому э, я приехал с таким удовольствием, понимаете как? Вот так она интересно называется, она называется «Стихи про меня». Не, пиша, не пишет он стихи, вот, а чем он интересен, что... Вот, например, я вам э, буквально начало прочту. Среди миров мерцание светил, одной звезды я повторяю имя, Не потому, что я ее любил, а потому что я томлюсь с другими. И если мне сомнение тяжело, я у нее одной молю ответа. Не потому, что от нее светло, а потому, что с ней не надо света. Окрім робіт вже визнаних авторів, Юрий Любович декламував и твори власного пера. Особенные не нужны этой стране, нужны опытные. Опыт – это ум глупцов. Хорошо будет тем, кому хорошо было при двух предыдущих властях и при любой власти, которая ведет, ведет нас в очередное светлое будущее. Власть прощает предательство. И не может простить независимость. Можно сказать так, что сегодня Любович работал библиотекарем, потому что он рассказывал про книжки, прописывал книжки. Розповідав так емоційно, що комусь захотілося прочитати ці книжки. Такі бібліофіли, як Юрій Любович, відіграють важливу роль в накопиченні і збереженні рідкісних екземплярів і колекційних книг, що представляють культурну цінність. Під час зустрічі з Кіровоградським книголюбом відвідувачі мали унікальну можливість частково познайомитись із цими виданнями.